Почему скрипят суставы? Потому что с возрастом или с чрезмерной нагрузкой, например, спортивной, когда вы поднимаете тяжести, тренируетесь, плюс у вас возраст, плюс у вас дефициты питательных веществ, может быть быстрый рост, например, если это подросток, когда организм не успевает перестраиваться. Сустав скрипит, потому что у него не хватает суставной смазки. Нужно ее восполнить. Восполняем суставную смазку с помощью гиалурон-хондроитинового комплекса. Очень важно смазать сустав, чтобы он скользил. Должна быть определенная концентрация суставной смазки. Обязательно важно пить воду, потому что если вы не пьете воду, у вас суставная смазка будет густой. Как восстановить сустав? Бесплатная консультация, запись по ссылке в шапке профиля.